С 1 апреля в Иркутской области объявлен особый противопожарный режим. Продлится он до 1 июня текущего года. В это время людям запрещается разводить костры, жечь сухую траву, а также складировать и поджигать мусор на придомовых территориях, дачных участках и лесах. Нарушение режима будет караться самыми строгими мерами, предупреждают огнеборцы. При наступлении 3-го класса пожарной опасности вводится запрет на посещение гражданами лесов. Также в особый противопожарный режим у нас кодексом предусмотрены штрафы в данном размере. Для физических лиц предусмотрен штраф от 2 до 4 тысяч рублей, для должностных – от 15 до 30, а вот юридические лица могут раскошелиться на сумму от 400 тысяч до полумиллиона рублей.